Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Колосс. Сегодня мы будем играть в Zombie Catchers. Поэтому погнали. Блин, я как-то так сказал. Ладно. Следующий... Ладно, не буду палить. Сейчас. Я в эту игру дошел до Китая. Нет, до Китая не дошел. Я до пляжа дошел. Всего лишь. Не, до пляжа. Или до снега. Не помню. До пляжа, да, на пляж. Нет, я пляж прошел. Нет, на пляже. Все, на пляже я остановился. А потом удалил. Не знаю зачем. Хотя я ее прошел, потом опять скачал пройти. А потом вот сюда кидаем мозги, прячемся, да. Стреляем. Я не знаю, разучился я играть или нет, но раньше я играл довольно хорошо. Так, ну, стреляй. Ударил меня. На. Все. Не допрыгну. Отличное управление с гарпуном AJ. Возвращайся в кафе. В кафе возвращаемся мы. Сейчас сделаем. Да я знаю это все. Идем вниз. Делаем из этого лимонад. Так. Все. Меня сейчас заставят покупать, но это вроде будет бесплатно. Ускорение. Продаем. И нам дают реактивный ранец. Ну, в магазине его нужно покупать. Да? Да, вроде. Все, покупаем. У нас он теперь есть. О, это задание было. Поиск дрона, плутоний. Так, продать 10. Ой, не, заодно не буду. Плутоний полезная штука. Нужно второй дрон купить, правильно? Или нет? Все, понял. Так, в этой игре я тоже буду 10 минут. Так, кидаем вот сюда, приманку и убегаем. Я хочу что-то интересное рассказать, но не знаю что. Насчет обзора на Блейд. Вы не написали, я не знаю, снимать или нет. Так. У меня с собой сейчас только 2 Блейда на даче. Это Lost Lunar красный подделочный. И этот. И самый первый Кербиус. Я не знаю, почему я именно их взял, но... Поэтому... Еще у меня есть Сикакс Калиус, Легит Сприга. Ну, такие у меня больше с первого сезона, на самом деле. Но все равно. Довольно много. Я уже предсказываю, если сниму эти комментарии. Хоть бы один мне подарил. Я представляю. Нет. Не хочу. Я лучше буду найти зомби прямо сейчас. Хорошо. Найдем. Чисто ради видео. Я, наверное... Это видео все-таки будет... Нет, я поставлю на паузу, дождусь, пока найдется новое зомби. Ну, в общем, не меньше 10 минут это видео будет. Это точно. Оп. Все готово. На. Я, оказывается, за Майнкрафт. Извиняюсь. Я узнал за Майнкрафт то, что если гарпун зачаровать на верность, тогда Эндер Дракона победить вообще легко. Просто выносится на изи. Но новый продукт, да. Купить 200. Все, это мороженое. И синего зомби. Готово. Заходим, ждем. И сейчас 6 зомби нужно поймать. Поймать, что я сказал? Поймать. Надо не сразу всех выпускать. Но надо и не сильно далеко убегать. Чтобы они не успели убежать. Так, готово. Забирай. Монетка.
Кидаем сюда. Вот одного выпускаем. Выпускаем, я сказал. Он выходит. Сразу ловим. Как он... Ох ты ж. Для этого у нас есть вот такое улучшение, что сразу сносит несколько... Нет, двоих я не могу упустить. Я не знаю вообще, как я того упустил. Фух. Обидно. Ну ладно. Давно просто не играл, руки уже не помнят. Продолжить охоту могу? Или нет? Что? Новая информация. Чернилька с электролитом. Желчный пузырь с лимонной ноткой. Классно. Вкусно. Это, наверное... Сейчас еще словим. Я постараюсь уже на этот раз всех словить. У меня же есть реактивный ранец. Я забыл. Так, ловим одного. Вторых ловим. Так. Все. Снимаем одному броню. И ловим их. И не ловим их двоих. А вот теперь ловим. Все. Готово. Так, раз, два, три, четыре. Кафе. Запустим чуть-чуть, ну, чтобы шли. Раз, два, три, 11. Все. Улучшить мощность. Сколько стоит улучшить мощность? 250. Новый левел. Нам даются 2 палочки. Улучшение. Я понял, что... Да я знаю. Вот сюда. И $20 всего лишь. О. Вот это, наверное, будет последняя. Как назвать, волна или что? Ну, в общем. Так. Змею сразу надо, а то она может все заруинить. Так. Он выходит, мы сразу раз. Тактиш. Так. Ух ты ж. Ничего себе, как он снес. Круто. Есть двое. Готово. Еще один. Вот. Ничего себе. На. Фух, успел. На последних. Идем сюда. Все. Мы словили. Летим. Берем палочку. Идем в кафе наше. Так. И что мне делать 2 минуты? Ждать. Залаживаем. Какое задание? А, все. Что? Нам даются. Сетка. Ага. Это задание. А, это новичок. Дайте мне награду. Да я понял. Кому интересно. И мне дали? А, да. Подожди. Покупаем сетку. Только у меня нету сеток. Все, не. Улучшить зон. Вот эта, по идее, должна быть последняя. Минута у меня на нее. Ну, чуть... Нет, даже не чуть больше. На 9 секунд. Сейчас мне мышка как все заруинит. На. Вот я дурак. Не надо было так делать. Хотя нет, они сначала едят. Это если они меня увидят, да, начнут убегать. Они ж так не сразу бежат. Все в порядке. Летучая мышь надо. Оп. Да... Ладно. Мыши мешают. Так, поменяем оружие. Это было странно. Он прям на меня налетел. И последний зомби. Берем сетку, да, правильно. Все. Готово. И 10 секунд у нас осталось. Ты заработал, да-да-да. Все. Кафе.
Ну, на этом я буду прощаться. Всем удачи, всем пока.